Лучшим игроком в составе команды Герои признан Храпунков Иван. Вань, поздравляю тебя с наградой и с победой. Вань, как тебе вообще игра? Отлично, очень понравилось. А из своей команды можешь кого-то выделить? Нет, Нет. Все одинаковые? Да. Все старались. Чего не хватило сопернику, как думаешь? Что у них не получалось? Что пошло не так? Ну, скорости добавить, пасы. Ваня, а как ты пришел в хоккей, скажи? Мама с папой сказали. Будешь играть в хоккей, да? Нет, сказали, хочешь заниматься хоккеем? Я Ага. сказала, попробуй, я попробую. А ты прям сразу вратарем стал? Нет. А как стал? Как решил все-таки стать? Ну, все-таки трудная позиция, на мой взгляд. Ну, раньше был нападающим, естественно, захотел. Ну, один раз попробовал на ворота, понравилось. Мне и стал, я и стал. Классно, классно, Иван, молодец.